Ароматная старость престарелых роддом, повзрослевшая молодость в гроб стучит костылем. Умирают девчонки в круге желтом мочи, засыпают мальчишки, наложив кирпичи. Санитары брезгливо провожают их в путь, чтоб на зависти дива смерти жизнь возвернуть. Улыбается яма ледяной добротой, встретит дедушку мама под могильной плитой. Прорастают былинки, все дороги ведут на чужие поминки, а свои подождут. Но как только раз 40 подмигнет календарь, превращается в морок жизни старый сандаль. Бесполезно молиться и трясти головой, ароматная старость скоро станет тобой. Хой, смерть обыгрывает меня 4:0. Удаление с поля игрока. Да,